И чё? Ты индюков наших не узнал? Вон они пошли. Рушан их завел, на улице были. Ходят, гуляют. Всем привет! У нас сегодня новый день. Мы вчера ездили, гуляли, отдыхали немножко, развеялись. Приехали мы очень-очень-очень поздно. Если честно сказать, еле доехали, я уже прям засыпала. Ну, никого там нету. Ну, смотрите, такой сидит себе на подушечке. Удобно, пилот? Это его собственная подушка. Так что сегодня у нас занятия. Там спрашивали, платные ли у нас занятия. Расскажите, что вы на занятиях проходите. Мы, если честно, больше пишем. Потом с нами разговаривают, все рассказывают. Ну, рассказывать я ничего не хочу. Не буду. А по поводу оплаты, нет, у нас занятия бесплатные, мы ничего не оплачиваем. Говорю, единственная у нас дорога дальняя. Мы час едем. Час. Вот это вот убивает очень много времени. Единственное, бывает такое, что 4 часа у нас идут занятия, да. Это очень долго. О. Вот, у тебя раньше такой реакции не было на них. Ты чё? Они даже тебе отвечают. Давай окошечко откроем. Окно откроем. Рушан закрыл. Что за реакция, а? Побежал туда лаять. Там у нас дверь стеклянная. Сегодня тоже, знаете, здесь сидит кошка соседская, пробегает вдоль забора. И он, как давай здесь носиться, как давай здесь орать, кричать, лаять. Я начала выходить из дома, и он чуть меня не снес, выбежал. Так что такая вот у него реакция, как говорится. Зашел чужой во двор, все, катастрофа. Так что к нам никто не попадет. У нас здесь он шума наведет. Ой-ой-ой. Так что сегодня мы едем на занятия. Чувствую себя очень даже хорошо после операции. Все хорошо, все нормально. Держу диету, стараюсь держать. Ну, надо так надо. И получается, получается уже... Ну, вообще, когда меня выписали, через недельку надо обратно вернуться. Так что ждем. Скоро поедем обратно в Краснодар. Когда поедем сегодня на занятия, хотим в Ленинградской заехать посмотреть комод. Нам очень нужен комод, потому что у нас... Я не знаю, настолько не хватает места, не хватает вот этих вот полок, куда можно было бы сложить. Та-дам! Вот это! Рушан здесь устроил склад. У нас здесь расписание занятий. У нас здесь аптечка. Вот это вот Рушан использует, капли. Сейчас он пьет бромгексин, что-то у него немножко горло барахлит. У нас здесь аптечка, у нас здесь иголки, нитки, у нас здесь свечи, у нас даже здесь есть вот что. У нас здесь градусник, это еще малость. Сейчас я вам покажу. У нас даже здесь шурупы есть. Понимаете? Короче, мы сделали здесь какой-то склад. Это просто что-то ужасное. Поэтому я не знаю, получится ли у нас купить комод этот раз. Но мы посмотрим, лишь бы он подходил, вот эти вот всякие там с рисунками, это я не очень люблю, я хочу, чтобы он был однотонный, подходил вот что-то ближе вот к этому вот цвету. Я светлый хотелось, мне нравится белый, очень нравится, но он здесь не будет смотреться, он будет здесь как пуп стоять, все такое в таких тонах, да, под дерево, что-то у нас здесь вот это не белое, беж такой вот, молочная. И если я воткну сюда белый комод, он будет просто как пуп стоять. Не пойдет дело. У нас даже рулонные шторы бежевые. Вот так вот я открываю шторки. Эту я вообще не открываю. Что здесь посередине у нас? Вот это вот как была мята. Все надо, хочу снять. Дальше, ну, прогладить ее. Все никак руки не доходят. Думаю, ладно. Шторы хочу снять. Тюль, то есть хочу убрать, снять эту. И все-таки повесить
Вот эту тюль, у нас их две, этой тюли. Одна такая большая, прям такая широкая. Это мамина тюль, которая еще висела у мамы в Бишкеке. И я не скажу, что она сейчас там прям крутая, модная там, что супер-пупер. Но помимо тюли у нас есть другие заботы. У нас также животные, у нас также еще нам надо сарай доделывать и все-все-все. А это все стоит денег. Пока есть, пока это есть, будем этим пользоваться. Будет возможность, возьмем. И я вот показывала, сколько сейчас стоит тюль. И, по-моему, там что-то 2, да, с лишним. И мне не одна нужна. Их хотя бы парочку взять, чтобы это более-менее посимпатичнее смотрелось. Поэтому я пока буду использовать... Она тем более, знаете, вот этот тюль, он сюда подходит. Что с вами? Пилот. Все? Устал? Все, говорит, я устал. А лапу заднюю что поднял? Все, устал бегать? Он все, видите, играется с этими стаканчиками от семечек. Семечек мне нельзя. Да, все, семечки, отбой. Все, лягушонок пополз. Пополз. Давай, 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 ползи. Давай, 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 давай. Как пилотик ползает? Пилот, ты как ползаешь? Одевала, ездила теплые штаны, а там вот это вот эти вот, как это, баечка, или как это правильно называется, я не знаю, утеплитель, короче, у штанов, и он не то что линяет, он отходит, и у меня, я же в гольфах хожу, и у меня, посмотрите, вот она, вот, видите, я замучилась чистить гольфы, я замучилась просто эти гольфы чистить, да, пилот? Скажи всем привет, скажи. Я приготовила щи, капусточка, картошечка. И майонез. Мяско. Так что всем приятного аппетита, кто ест. Динозавры наши ходят, гуляют. А потому что сыро в одном месте сидеть. У нас такой дождик сегодня. Ну, пару раз было, да? Угу. Прорвалось. Угу. Все, будем кушать и бегом собираться. Нам нужно ехать на занятия. Поехали мы на учебу. Дождь был. Сейчас что-то успокоился. Там волной вот так проходит, там нету, потом опять дождь. Но сейчас чувствую, туда, когда приедем, там будет ливень хороший, там тучи смотрю. Ну, вот такая погода. Еще камера не передает. Вот это вообще опасно. Вот они носятся здесь, фуры бесстрашные. Дорога узкая, еще и разбитая. Но погода, конечно, вообще пиздец. У нас сейчас фура такой грязью, но он, видите, что на дорогах? Такой грязью нас обрыла. А? Вот, смотри. Ну вот здесь, но здесь не так, что было у тебя там, Да. а желтая такая глина какая-то размазывается. Так что вот так вот. Вот такая дорожка сегодня опасная. Здесь все вольт. Ага. Мы заехали комод посмотреть. Вот, кстати, классный цвет, руж нам подходит вообще четко. Блин, сколько ящичков. Ой, а что они такие? Потому что это прихожая комод, он узенький, 40 сантиметров. Так у мамы тоже, по-моему, узкий, нет? Нет. У мамы пош... 65. Блин, такое качество, конечно. Сейчас попробую. Мне эти ручки нравятся. Не получается качество. Ой, вот этот классный комод. О, вот это вообще бомбический. Это вообще тумбы под, Ну, это типа, короче, тумбы что-то... под телевизор. Ручки, да, классные? Угу. О, здесь, смотри, вот под ручки сделано. Да. Что здесь 13 900? Ну, такой ничего, да? Что здесь? Ну, здесь то же самое. Вот такой цвет ужасный. Не, нам такой не Вот, пойдет. кстати, вот это то же самое, как тот, но это по городу. Все вообще с глубиной, видишь?
Там нету больше. Нет, там дальше даже эта рассветка не подходит. Ну, хочу. Мы только освободились к вечеру. Хотели перед занятиями заехать в мебельный магазин. А получилось только после. Не успели. Пока я щи сварила. Посмотрели комоды, что-то, ну не очень. Тебе хоть один понравился, Рушан? Мне тоже ни один не понравился. Потом нам каталог там показали, все такое. А по каталогу тебе? Каталог это не то. Да я тоже так думаю. Надо пощупать, посмотреть, чтобы оно было, да? Мне не нравится, как открывается у них, Рушан. Или это все настраивается? Нет, это фурнитура такая. Да? Да. Это что? Это просто... Он, будучи, смотри, он будучи пустой, он так открывается. Ага. А представь, будучи полный, как он будет открываться. Ужасно, конечно, открывается. С трудом открыла эти ящики. Так что не-не-не, нам ничего не подходит. Мы, получается... Так, сейчас скажу. Через 3 дня, да, мы едем в Краснодар. Нам в больницу надо. Мы там и в Краснодаре что-нибудь поищем, да, с тобой? Да, Посмотрим. да. В Хов можно будет, да, зайти посмотреть? В Хов зайдем, посмотрим. Так что посмотрим мы. Торопиться, как говорится, не будем. Это все покупается не на месяц. Это покупается да. на всю жизнь, можно сказать. И надо что-то взять то, что нравится нам обоим. А не так, чтобы что попало, что было, то и взяли, как говорится. Нет. Мы к этому так вот, у нас другой, как Взвешенно говорится, подходим. подход, да. Потому что там, помню, писали нам: ой, вы так долго это выбираете. Да, вот мы так вот выбираем. Но мы выбираем, потому что для себя, Вот а не именно. для кого-то. Когда для кого-то ты выбираешь, то можно взять, как говорится, Хорошо, есть, то и взять. нам мы заедем в Магнит. Ну да, и мы Да. едем. Мы сейчас зайдем в Магнит. Сейчас посмотрим, хочу какое-нибудь пирожное. Либо если пирожного не будет, то возьму Дональдсы вот эти, или как они там называются. Да тоже надо название. прям Да придумать дурное какое-то. название, если честно. Ну, как это называется? О, бублик? мы уже, видишь, даже... Пончик, О, пончики, да. пончик и все. Нормально все по-русски. Пончики возьмем. Придумали, блин, донатсы, блин, кривом намазали, все, донат превратился. Ага. Кстати, этот Магнит, что-то он, помнишь, до часу, да, работает? Да, вот, да и он это, по крайней мере, в этом магните хоть ценники, блин, совпадают, блин, с этим, блин. Хоть он намного больше, чем наш павловский, но здесь, по крайней мере, ты покупаешь, когда ценники совпадают. У нас же, блин, товара меньше намного, блин, а ценники нифига не совпадают. Все. Нет. Тут даже сердечки, пончик с малиновой, с каким-то там розовым глазом, с красным век, что-то такое. А это тоже типа, короче, это Дональдса. Только вот, Только в виде сердца. да, но я все же не буду это изменять, хочу пончиком взять. Ну, туда подальше. Это только первый некрасивый, не надо. Красивенький? Чего ты его взять не можешь? Угу. Сколько тебе? 3? Да. Мы сейчас придем, будем чай пить. Да? Я думал, мы их по дороге съедим. Нет, давай твой по дороге съедим. А с этим чай попьем. То есть, короче, по дороге мы мой съедим, а с этим ты придешь чай попьешь, да, потом? Да. А мы по дороге съедим. Сегодня, кстати, народа столько. Так, и где твоя... Ой, смотри, твоя косичка одна осталась. Лежит, бедолашка. Тебя ждет. Видал? Улитка, косичка, картошка. Картошка с курицей. Как ты любишь все. Да, мне кажется, оно больше более размером оно было. Не-не-не, Рушан, ты просто сейчас голодный. Давай. Давай помогу. Получается? О, все. Ты с голодного. Ну, короче, это, честно, мы чуть проголодались. Хотя мы это уезжали, да? Мы щи Да. поели.